Ford Focus 3, машинка моя личная. В общем, заехал поменять маслица между ТО, ну, между дилерами, между сервисами. Пробег сейчас 33 тысячи, примерно в районе этого. А после последнего ТО проехал где-то в районе 6-7 тысяч километров. Ну, в общем, поскольку двигатель 1.5, EcoBoost, 150 сил, в общем, от того, что понатолкали в этот маленький двигатель и турбинку, и фазовращатели, и непосредственный впрыск. Ну, для того, чтобы движочек жил подольше и получше, маслица меняю почаще. И еще, как говорится, накипело. Кто сталкивался с фордами, кто там ремонтировал форды, в общем, с колесными гайками, есть такая проблема. На самой металлической гайке колпачок из нержавейки. Под него попадает влага, его раздувает. И сталкивался с такой проблемой, что головка на 19, что штатный ключ, что обычная головка, она не налазит. И, в общем, трудности открутить колеса. В общем, все с этим уже сталкивались, кто имел дело с фордом. Дилер послал на 3 буквы, сказал, это не гарантия. Машине 1,5 года всего. В общем, за 1,5 года эти гайки вышли из строя. Ну, соответственно, чтобы не судиться из-за каких-то там копеек, в общем, приобрели гаечки. Я их залил цапан лаком. Вообще, это как бы, вот эта синяя гадость, это для аккумулятора. Заливаются клеммы, для того, чтобы они не кисли. В общем, ну, будем пробовать. Ну и поскольку на улице весна, пора переобувать колеса. В общем, долго выбирал, какие колеса взять. В итоге остановился на марке Viatti. По Яндекс.Маркету 4,5 из 5 баллов. В общем, резина цена-качество, то есть она недорогая. Протектор очень глубокий. Высокое сопротивление аквапланированию. Управляемость просто хорошая. Торможение тоже изумительное. По шуму сейчас ставлю отрывок. Проверял ее на скорости. Причем даже если учесть тот факт, что в Форде изначально шумоизоляции нету. Вот что у нас творится за окном. А внутри в салоне можно разговаривать вообще чуть ли не шепотом. Причем даже с тем условием, что на улице 3 градуса, резина летняя, она в априори должна была шуметь. В общем, резина достойная, рекомендую. А для того, чтобы заменить гаечки, надо взять высокоточный инструмент, то есть динамометрический ключ. Выставить 110 ньютон-метров и затянуть его. Только он очень тяжелый. Будем затягивать колеса динамометрическим ключом. Поскольку в этом деле нужна очень большая точность. Mazda 3. Машинку пригнали на диагностику ходовой. Здесь есть такая красивая штука. Мне зеркало заболело. Или повредили зеркало, вот его как бы вылечили. Коронавирус. Не коронавирус. Надо было. Единственное, я думаю, надо было не пластырем, а подорожник приложить. Я думаю, одного подорожника бы хватило. Тут полмашины бы. Ну да, точно, подорожник и сверху пластырь приклеить. Тогда бы 100% держалось. Я думаю, что эта накладка просто отваливается. И приклеили. Огонь. Тигуан, 2 литра, дизелек. Машинка приехала на ТО. Говорит, ремешок порвался. Вот в такую труху. И давайте ремень поменяем. Я говорю, ну обычно ремень в такую труху сам по себе не рвется. Что-то произошло. А произошло вот это. Это ролик обводной. Судя по всему, он давным-давно шумел. В итоге сгорел, заклинил. Ну и ролик расплавился. Потому что вот это все единое целое. А стоит он вон там. Это даже ролик натяжителя. Вон там сам натяжитель. Все остальное визуально нормальное. И обгонная муфта. Судя по всему, рабочая. И кондиционер не шумит. Сам шкив целый. А вот ролик давно просился поменять. Ну хорошо, еще ничего печального не произошло. Бывает такое, что здесь стоит ремень ГРМ, и ошметки вот этого ремня затягивает под шкив коленвала и попадает под ремень ГРМ. И ГРМ проскакивает. Ну, соответственно, клапана с поршнями здороваются. Их загибает. И дальше все весело с подъемом головы и все такое. Вот так вот. Вот такой ролик может угробить двигатель. Поэтому следите, если что-то зашумело, надо это дело менять. Здесь все обошлось.
Audi Q7. Такая неплохая машинка. Человек прикатил машину нам. В общем, попил кофе за рулем. Вот к чему это привело. Вот у нас центральная консоль, управление мультимедией, бортовым компьютером. В общем, всем этим. Вот у нас плата. Залитая кофе. Вот здесь все это дело залито кофе. Соответственно, долголетний песок и кофе. Все это дело привел в негодность. Соответственно, оно начало глючить. Вот, свежие следы. Прям аж слезать хочется, попробовать, что за кофе. Но будем пробовать восстановить, поскольку вообще эта планка, она под дерево, плюс она уже затертая. Найти такую в таком же состоянии будет проблематично. Она, по сути, не разборная. Мы ее тут варварским способом разобрали. Будем сейчас пробовать замыть. Соответственно, все это дело спиртом вымывать. И будем надеяться, что она заработает. Если, конечно, ничего не погорело. Fiat Ducato, Elabug. Машинку пригнали на ТОшку, диагностика ходовой. И по возможности, что критично, надо сделать. Вот как бы я понимаю, что трещина на тормозном диске это критично. Причем 2 трещины на тормозном диске. Сам диск такой уже давным-давно просился замены. Здесь поршень перержавел когда-то. Ну, видимо, машинка долго стояла. Все суппорта заклинившие, направляющие половина поломалась. Сзади диски вообще вот в таком состоянии. То есть, как бы это не кусок ржавчины, это тормозной диск. Изнутри что у нас там показывается? Изнутри не видно. В общем, все тормозные диски пойдут под замену. Ну, соответственно, сейчас поменяем перед, зад диски и колодки, профилактику, скоб и переберем все суппорта. Ну и сделаем тошечку. Вообще по ходовой тут есть еще что поделать, там передние опоры, но пока только с тормозами разбираемся. Будем приводить фиатик в порядок. Ну, с правой стороны то же самое. В общем, вот такие машинки к нам едут в период коронавируса. В общем, на одном подъемнике у нас стоит Росгвардия, здесь у нас, я не помню, что за контора, здесь у нас стоит Газпром. В общем, вот такие машинки мы делаем. Nissan Almera. Эта машинка уже пару месяцев была у нас. В общем, мы ее диагностировали, отписали пол машины. Сейчас на данный момент, ну-ка давай. В общем, в рулевом колесе люфт. Крестовина, кто помнит, рулевая вот как делает. В общем, она развалилась, крестовину надо менять. Ну, в общем, рулевой вал. А человек, чтобы вы понимали, на пассажирском сиденье стоит детское сиденье. Детское кресло. Вот так вот человек ездит и сам не боится, и детей возит. Сейчас приехал из всего списка, там позиции 20, что надо делать. Меняем только передние диски с колодками и делаем профилактику. Понятно, что машинка старенькая. И вот с такими порогами. Но мне кажется, если ты, ну как бы, на свое здоровье начхать, ну здоровье ребенка-то, наверное, надо хоть как-то. Вот так вот люди ездят. Fiat Ducato, Elabug. Эта машинка была уже у нас в сервисе и не один раз. Это та именно машина, на которой вот из-за этого пыльника постоянно рвало ремень. Он улетал. В общем, с ремешком на данный момент все хорошо. Машина приехала. Ну вот раскидала маслица. В общем, человек, говорит, ехал, заглох. И машина перестала заводиться, запускаться. Потом в итоге запустилась. Говорит, ну на 3 горшках работало всего. В общем, машинку подняли. А здесь у нас прям за стартером виднеется 4-й цилиндр. То есть в блоке присутствует дырка. Судя по всему, что поршень заклинил, оборвала шатун. И блоку хана пришло. В общем, сейчас будем снимать, разбирать и смотреть, скорее всего, блок под замену. Может быть, даже двигатель целиком. И выяснять, из-за чего это произошло. Итак, Elabug мы разобрали. Двигатель сняли. Вскрыли его полностью весь. Достали
поршень 4-го цилиндра. Вот что у нас осталось от шатуна. Причем я думаю, что шатун-то можно сварить. Причем отколола юбку. Вот она сама дырка в блоке. Ну и вот он шатун. Соответственно, выяснили, из-за чего все это дело произошло. Грубо было масляное голодание. Соответственно, самый нагруженный 4-й горшок. Вот он и пострадал. Вкладыши вертануло. Даже видно, что колено синее. Просто-напрочь синее. Причем здесь вот еще более-менее нормально даже масло есть. А здесь вот и коренной вкладыш, вон его оттуда начало уже выплевывать. Видно, что там уже расплавился. Ну, то есть двигатель стучал. Причем долго стучал, а на нем ехали. А произошло все это дело из-за турбинки. Вот она турбинка. В общем, турбина развалилась. Ну, судя по всему, что либо прозевали масло, потому что, ну, мы на данный момент, поскольку дырка в блоке, слили оттуда пол-литра всего, либо же вот как раз-таки заклинила турбина, и масло выгнало все через турбину. Ну, видно, что именно в холодной части очень много масла. Скорее всего, там развалилась втулка, и через масляный канал погнало масло в двигатель. И я думаю, что она просто масло выжрала, соответственно, было голодание. А поскольку на стуки не обратили внимания, двигатель кончился. Вот от него головка. Ну, головка визуально как бы живая, но в любом случае повезем ее на опрессовку, на проверку плоскости. Как бы линейка есть, можем плоскость сами проверить. Ну, на опрессовку на всякий пожарный свозить, поскольку у них болезни есть. А вот шорт-блок пойдет под замену, поскольку вот это дело все. Ну, это шатун. Вот такая вот история. То есть его размолотило очень даже. Вот остатки вкладышей. Вот болты. Буква ЗЮ, я говорит ей, Ванзю, да? Так что блок, колено, все это дело будем менять. И если вы услышали посторонний звук под капотом, лучше всего глушите двигатель и везите машину на эвакуаторе в сервис. Иначе это может выйти вот таким вот ракурсом насквозь. Как говорится, кулак дружбы. Шизанутый придурок, а? Кокос. Бля, там какая-то бумага. Кокоса. Кокос. Кокоса. Ну что, ты напрыгался? А, кокос? Все, кокоса устал. Ой, кокоса. Ой.